Всем привет! Добро пожаловать на YouTube-канал Спортива Сербия. На этом канале мы в основном говорим о сербском футболе и сербских клубах. И учитывая, что прошлой ночью был матч между Макаби Хайфа и Ред Стар из Белграда, я собираюсь рассказать несколько вещей об этом матче и о том, как я его видел. Когда речь идет о стартовых линиях, обе команды ожидали появления игроков на поле, и в этом не было особых сюрпризов. Что меня удивило, так это очень неудачный старт Red Star. Было так много глупых ошибок в обороне, и я думаю, что это было главной причиной, по которой Макаби выиграл эту игру. Эта игра была довольно тяжелой для Red Star из-за очень высокой влажности, а это не те погодные условия, в которые они привыкли играть. Конечно, это не оправдание. Были некоторые моменты игры, когда Red Star была лучшим соперником и создала несколько моментов, а также забила два гола. Я все еще думаю, что это еще не конец. Наверное, самая большая ошибка здесь заключается в том, что у меня было ощущение, что в какой-то момент Макаби подумал, что все кончено, и они довольны преимуществом в один гол. К сожалению для них, я думаю, что этого недостаточно, чтобы играть в Белграде с преимуществом всего в один гол. Итак, чего я ожидаю в Белграде, так это победы Red Star с разницей в 2 или 3 мяча и выхода в новую Лигу чемпионов. Пара игроков были очень хороши, я имею в виду достаточно хороши в составе Red Star, но мало кто из них был очень плох. На первый гол я думаю, что вратарь должен реагировать лучше, и на второй гол тоже. Третий гол был очень хорош, и вратарь ничего не мог сделать, и я думаю, что было реально быть 1-1 или 2-2-2. Но такова игра. Мы никогда не знаем наверняка. Это непредсказуемо, и это будет очень волнующий матч-реванш, и я не могу дождаться следующей недели и надеюсь, что Red Star выиграет и попадет в Лигу чемпионов. Определенно им придется уделять много внимания Пьеро. Это очень хороший, очень сильный нападающий. Он создал много проблем очень слабой линии защитников этого рыцаря в Red Star, особенно Страхине Араковичу. Он потерял свою силу и скорость после 25-30 минут, что было очень-очень удивительно, и я ожидал, что Макаби будет использовать левую сторону атаки гораздо чаще, потому что, очевидно, Аракович едва выходил на поле. Но, к счастью для Red Star, с этой стороны был только один удар по центру, и, к несчастью, этот удар стал голом для Туту. Это все от меня на сегодня. Не могу дождаться следующей недели и следующего спектакля на Маракане в Белграде. Это будет около 54 лет. Это максимальная вместимость. 54 человека в красно-белых цветах. И это будет еще одна ночь, еще одна непростительная ночь. Спасибо, что выслушал.